Телеканал Еспресо продовжує інформаційний марафон. Ну і будемо говорити про економіку і про оздоровлення, можливе, можливо, банківської системи. Може вона вже осторонь. Так, ну а почнемо про гривню і поговоримо про те, чи правильна політика НБУ щодо гривні в нашій студії Сергій Фурса, економіст. І він нам пояснить і все, що відбувається з гривнею і в те, що зараз національний банк не втручається в процес. позитивный момент да это позитивный момент потому ну на самом деле НБУ делает то что он обещал и НБУ сказал у нас будет плавающий валютный курс и я вмешиваюсь только тогда когда действительно есть перекосы сильные Перекосов пока нету. Есть движение на 50 копеек за две недели, а это аж там аж 3% да, максимум. То есть на самом деле движение на 3% это тоже ни о чем. Оно возникло просто случайно, совпали некоторые факторы. Там было погашение индексных облигаций. Это такие специальные облигации, когда, когда было совсем плохо, их выпускали под... Они в гривне, но в привязке к доллару. И вот там особенность, что когда они гасятся, а их гасилось 800 миллионов гривен, на эту сумму можно дополнительно купить доллары банкам, свой капитал. Банки купили, бан... рынок разбалансировался слегка, потому что до этого был спрос и предложение, которое, в общем-то, было на одном и том же уровне. Разбалансировка привела к движению на эти 20 копеек. Дальше подхватили люди, что, о, осень, гривна падает, надо вот август, середина августа, почти осень, и, по... и... Пошло от на чорному ринку до 26 движень. Плюс пока що далі, що немає определенності з траншем МВФ. Ось ці всі три фактори и і ми отримали таке движение на 50 копійок. На самом деле, це не на 5 гривень, не на 20. так, и так Це так незначне коливання, тим не менше, якщо ми все-таки до осені не отримаємо цього траншу. Чи прогнозуєте ви завдяки ще якимось іншим економічним чинникам, що все-таки гривня якось себе поведе більш екстремально і впаде. Ну, сценарий предусматривает, на самом деле, вот 1 числа мы вводим Е-декларирование, если никакой вахтер не помешает, и мы его вводим, то через две недели будет, можно собирать правление МВФ, у них две недели там бюрократия, и выдавать нам транш. Все остальные условия выполнены. Вот осталось это Е-декларирование. Таким образом, где-то в середине сентября мы уже получим добро от МВФ, вместе с ним придет миллиард американских денег, 600 плюс 600 европейских, японские деньги, от Мирового банка 500 миллионов долларов нафтогаза. И это все позволит погасить вот любой там пыл гривны, которая хочет куда-то там бежать. Разе, если мы не нет, Если нет, то давление на гривну будет сильнее. Просто говорю, базовый сценарий ничего сейчас И не сильным И И национальный банк, банк он на, Ресурс Национального банка ограничены. Он не может сильно влиять. На данный момент, если бы у него там были резервы 50 миллиардов долларов, мы бы могли там. Давайте завалим долларами гривну. Но, во-первых, это неправильно, мы так когда-то уже делали. А курс это всего лишь температура. Вот Национальный банк должен делать так, чтобы в день не было скачков по гривне, по две. Да? Если у нас будет движение по 10-15, копеек и тренд будет экономически обоснованным, то Национальный банк даже не должен ничего делать. Поэтому, я говорю, скорее всего, транш МВФ будет. Но уже ничего не мешает, да, кроме этого декларирования. Если транша не будет, то давление будет сильнее. Национальный банк будет сопровождать, там, снижать какой-то уровень волатильности, но базовый сценарий. Мы получаем транш МВФ и гривна успокаивается. Ну, 25, наверное, уже не вернется, но если мы вспомним февраль, когда мы начинали на 27, то даже если мы там до момента выдачи транша добежим до 26, это все равно погода в плюсе на самом деле. А змиться на можливо? маловероятно. Но опять же, вот в начале года было 27, сейчас с половиной Усиление гривны это, ну да, какое-то усиление. То есть в рамках определенного коридора гривна может колебаться. Если бы мы сделали все, что от нас требуется, да, и помимо транша мы провели приватизацию, создали рынок земли, открыли с 1 января, то у нас бы гривна могла укрепиться, еще и будет здоров, как укрепиться. Ну, ценно приблизно. Это 10 гривен она могла бы взрослеть. Не, ну 10 не будет. Вот 10. Да, да, да. Там на 2-3 гривны могло бы быть движение. На самом деле, если бы много заходило долларов, Национальный банк с справедливо просто выкупал бы их и увеличивал резервы. Не нужна никому волатильность на валютном рынке. И те же наши экспортеры сказали бы, ой, как плохо, что гривна сильно укрепляется. Ага. Конкурентность их бы на мировом рынке падала, а это потом бы привело к нам проблемам. Поэтому вопрос в том, что гривна может, если укрепиться, то совсем чуть-чуть. Скорее всего, пока что в неделе две она будет также плавно чуть-чуть снижаться, и потом будет остановлена на уровне там, 26, приблизительно, когда придет МВФ. А 26 она может потом и укрепиться. Да. снова говорить про приватизацию, то же ОПЗ выставляют, какие очекования? А уже трудно что-то ожидать, да, потому что, с одной стороны, у нас есть давление кредиторов, которые требуют приватизацию, экономическая ситуация требует приватизацию, с другой стороны, есть интерес э, чиновников не продавать этот завод, а продолжать на нем наживаться. И поскольку те, кто продает, очень часто не заинтересован продать, и делает это под давлением, то очень сложно, получится ли что-то или не получится. Уже есть позитивные тенденции про то, что цена будет снижена. Есть какие-то там регулирования по судебному вопросу. Вроде как есть какие-то потенциальные покупатели. Но тут сложно сказать. Три, вы виноваты чиновники в том, что ОПЗ не продаете. Какие вы видите симптомы этого, что они извлекают с продажи? Ну, во-первых, когда был первый уксал, слишком высокая стартовая цена. Все говорят, не может быть 500 миллионов, учитывая там долг 200 фирташу и так далее. Очень высокая цена. Тем более, это стартовая цена. Вы ставите, эта цена должна не отпугивать, а просто привлекать людей, дальше не торгуясь между собой, уже сами ее определяют. во-вторых, вот этот вот закон, который был принят, и он, кстати, до сих пор действует о том, что никакая публичная компания фактически не может купить, потому что есть закон про то, что не может быть российских акционеров. А если мы берем, там, например, Яру называли, норвежскую очень часто, сейчас в финальном пуле, который озвучил Беларусь, uh -huh. ее не было, но вот была компания, например, потенциальный покупатель ОПЗ на протяжении последних 10 лет. Это публичная компания, у нее акции торгуются на бирже. Никто не застрахован, что какая-то часть этих акций, 2-3, там, неважно, принадлежит какому-то русскому человеку. Если перед аукционом они идут на аукцион, задают своим юристам, распишите нам риски. И юристы пишут, вот такой есть закон, да, это, наверное, глупость, никто вас никогда не потревожит, но такой закон есть. Это создает вам риск. И они могут только по этой причине не пойти. Тут требует ведмины, но норму, чтобы российский капитал Миг все-таки Надо сделать так, чтобы это было разумно. Да, если у вас контроль есть российский, российский, да, тогда давайте, если мы хотим, чтобы России не было. Но зачем же делать любой акционер? Вот это не российский капитал, да, это публичная Это ну, меньше 25%. Просто контроль. Вот если есть контроль, мы говорим, да, вот Ну, контроль за рахунок каких инструментов? Не, акция, акциями. Ну, просто вопрос, что может быть у вас там по 10 по 10, да, и все русские, да, и это угу. тоже контроль. Или опосредованный какой-то. А когда у вас просто один кто-то из акционеров, это совсем другая история. Якщо все-таки вдасться залучити до бюджету кошти від приватизації, це також в папілочку стабілізації економіки в Україні. Оці всі зміни, і транш, і приватизація, усі ці надходження вони якимось чином вплинуть на здоровлення і банківського сектору. От просто цікавий цей момент, коли все таки у людей повернеться довіра до банків. И действительно ли это зависит от этого? Или банки сами по іншому мають сами пройти какие перезавантаження перезавантаживания и свои бизнес-модели там? Ну, банки уже на протяжении двух лет проходят перезагрузку и перезагрузку очень качественную. На самом деле, где были самые глубокие изменения по секторам, так это в банковской сфере. Новые требования, которые прописал МБУ, это и по прозрачности, это и по связанным лицам, это и по ответственности собственников. Они действительно очень серьезно изменили картину, потому что традиционно у нас банковский сектор это был либо какие-то конверты которые просто uh -huh. должны заниматься отмыванием денег либо банк обслуживающий какую то фПГ либо стандартная модель для больших банков пылесосы они высасывают деньги с рынка и отдают своему собственнику в итоге получается вот такая модель как сейчас банкротится деньги у собственника собственник улетает да куда-то за все платит государство вот это все теперь уже практически не работает то, -то да? начинает починает удушать банковская система читайте а, только на перспективу смотрите был сильно раковый больной да, его пролечили химией, и он теперь лежит. Выглядит он плохо, откровенно говоря, плохо. Но у него теперь есть шанс выздороветь, если он будет хорошо питаться, если его там он не пойдет куда-то плавать в холодном озере и так далее, потому что иммунитет пока очень слабый. Но шансы выздороветь и вырасти здоровым у него теперь гораздо больше, нежели были до этого, потому что все те накопившиеся проблемы, которые не решались десятками лет, они были решены на протяжении там последних двух лет. Есть шансы? Есть шансы. Да? Вопрос в том, что поможет ли приватизация? Поможет, потому что что сейчас сдерживает, помимо всего прочего, развитие банковского сектора? Это ограничение НБУ. Это тоже правда, потому что НБУ не может снять все ограничения, пока не будет быть уверены окончательно в гривне. И эти ограничения, даже тот же высокий уровень ставки, он мешает развитию. Вторая огромная проблема банковской системы. В банковской системе сейчас есть ликвидность, но некому эти деньги давать в стране такое плохое положение с заемщиками, что у банков даже при наличии средств просто даже некому дать деньги. И при высокой степени сейчас отношения внимательного к рискам, которое будет и которая существует после каждого кризиса, банкам просто некому давать. Да? То есть на начальном этапе там будут какие-то госкомпании, но активное кредитование, которое может там, стать драйвером роста и самой банковской системы, и экономики, оно просто невозможно, потому что нет заемщиков. Ну и третье, на самом деле нужно вливание капитала, технологий и так далее, нам нужны иностранные банки нужны китайские американские и так далее и банки все эти люди могут там смотреть на банковскую систему но пока понятно не заходят потому что особо инвесторы сейчас не заходят в страну хотя кстати вот во втором квартале но ну, это внутренние уже да у нас есть огромный прирост плюс 20 процентов по инвестициям это капекс пресловутый, это очень хороший показатель но иностранных инвесторов пока нет вы уже за инвестиции заговорила бориса ложкина колишнего ученика администрации президента она значила теперь. Він тепер очолює національну інвестиційну раду з питання ось інвестицій, звичайно, залучення коштів іноземних. Як ви, по перше, оцінюєте це призначення? Наскільки він буде ефективний а, тут, на цьому місці? І а, чи вдасться йому так само вдало комуніку... комунікувати із з інвесторами? Ну нікак не оцінюємо на тому що якщо під спадкалічество разного рода рад, які займаються інвестиціями, завідсила інвестиції в Україну. То ми б вже були на рівні Кореї по інвістпривіче. Тобто ви думаєте, боросушки не зробить таку раду більш? От, от этой Рады ничего так. не зависит. Да? Зависит все от Кабмина, mm -hmm. от Верховной Рады, а от президента. А зависит ли что-то от того, что Борис Лошкин пригласил, например, Джорджа Сороса и также низко известных иностранных инвесторов и других до Рады? Это, конечно, делает его представительным. На встречу будет очень сложно попасть и очень престижно попасть. Но просто в том, что Сорос давно пытается влиять на процессы в Украине. Его не слушают. И какая разница, будет он в радио Ложкина, или он просто приезжал и говорил, ребят, давайте делать реформы. Ну, если он будет в Раде, он, возможно, больше сможет как раз вплывать. Чем? То, то не який, да, если бы у него были полномочия, не надо, если, если бы он мог там, увольнять чиновников каких-то, или там, вместе с НАБУ говорить, вот это, вот это, вот это товарищи мешают, нам. или говорить, приходить в Раду, говорить, примите вот эти законы, они помогут инвестиционно. Он же не сможет это все делать. И Рада, окей, настройка, что меняет то, что это предложит Рада, они сейчас предлагают Кабмина, законы все равно в парламенте лежат. Поэтому сильные какие-то ожидания от этой Рады нет. Это неплохо, оно не помешает абсолютно, да? но ожидать, что вот мы создали эту Раду, и сейчас как побегут инвестиции, но ну нет. Ну, Борис Лошкін – людина амбіційна, можливо, саме його амбіції будуть тією рушійною силою, які якось Вплылынуть на процесс залучения инвестора, может, для него пытание иметь живот. Ну, я думаю, что для него так, так же это был вопрос, когда он был главой администрации президента. Поэтому он не сможет прыгнуть там выше головы. Хотя в том, что у него искреннее желание что-то сделать, я не сомневаюсь. Потому что даже когда мы говорим о первом кабине Кабмине Яценюка, втором те люди, которые действительно занимались реформами и двигали страну вперед, это все люди, которые пришли по протекции Ложкина. Это Абрамович, и Чисирайсь, ну Поэтому, да, у него есть интерес к развитию Украины, если мы можем так сказать. Но влияния у него нет. Насколько Сорос затекал на против в Украине? Сорос очень заинтересован. Когда человеку 90 ч лет... Ч в чем у а него он... интерес? Слушайте, на самом деле Сорос, посмотрели, 30 уже филантроп. Больше, нежели инвестор. Хотя у него фонд очень эффективно работает. Даже он в год тратит миллиард долларов на, филан... на, филан... на филантропию, на благотворительные проекты. Потому а он Сорос... я самая Украина. Ну, на самом деле не только Украина, да. Его интерес в, в очень многих мирах. Почему Украина? Ну, потому что Украина все-таки так, ключевая точка, и, и Майдан был, и так далее. И он давно здесь, в 90-х. Просто это интересная страна. Плюс он Венгр, да, по, по рождению. И Украина, как бы, граничит с Венгрией, поэтому эта страна более-менее знакомая ему. Ну и плюс, слушайте, мы классический пример неудачных реформ на протяжении 25 лет. Мы делаем все неправильно. Это своего рода вызов для Сороса, потому что ну нельзя же тогда, когда потенциал огромный, а результата нет, то он как инвестор в чем-то, да, он понимает, какой здесь заложен потенциал дохода, да, от этой страны. И когда есть такой недооцененный актив, инвесторы его очень любят на, на биржах, да. Вопрос в том, что эти, чтобы потом этот актив стоил столько, сколько он стоит, да? Поэтому интерес Сороса может быть вызван разного рода вещами, но то, что он большой. Это безусловно. И то, что он хочет инвестировать, это правда, но пока он не может инвестировать. Он не, не может так само из-за тестии, из инвестировать. Это не своих людей, Чи має своих людей Вопрос не в людях, вопрос в том, что он видит, что реформы идут очень медленно. И если там год, полтора года назад он был настроен очень оптимистично и мог ожидать чего-то большего, да? и тогда вы видите, вот у меня есть миллиард, я сейчас как инвестирую в Украине, как все вырастет. А потом вы видите, что происходит все очень мало, что власть не настроена на реформы, что какие-то реформы идут, но под давлением только кредиторов. Можливо, якісь політичні сили, які могли з ні, Сорос не, не працює по такому ну, то тобто, є, це зовсім другая модель. Це українська модель українських олігархів ігратися в політику. Западною так не грають. Щодо неоцінених активів, які можуть бути цікаві інвесторам потенційним. Петро Порошенко, крім європейських партнерів, українські активи, готові інвестувати і компанії Південно-Східної Азії. Ось так про зробив він таку заяву. Він каже, що. про це, зокрема, вони говорили під час переговорів візиту до Південно-Східної Азії. Это демонстрирует огромный интернет инвесторов. Э, они демонстрируют интересы? Или Це интерес э, действительно э, имеет какое-то практическое Ну если Петр Алексеевич видел интерес, может они ему продемонстрировали. Но пока наглядно для всех других он не заметен. И что и можно... самый для Северо-Восточной Азии может быть интересным в Украине? Ну, это сложный вопрос на самом деле. Ну может быть аграрная сфера, например, потому что тут продовольствие и рынки приблизительно похожи. Но вопрос ну, когда об этом скажет сама Певденоскин на Азия, когда мы увидим инвесторов, потому что мы, например, много знаем, что китайцы ходят, ходят, ходят вокруг, но пока не инвестируют. Поэтому э, Азии, вот, например, это классический пример японцы не говорят нет, они говорят да, но потом. Вот это у нас есть огромный интерес к инвестированию, выглядит как да, но потом. Они а просто чтобы не сказать нет, когда к вам кто-то приезжает, как ваш А власть. президента что-то сказать Певденоскин Азии? <связи> ну, Какао? Там, <связать> не, ну давайте все <связать> не сводить к Рошену и прочему. На самом деле, если как, говорить его как президент Украины, его, конечно же, интересуют инвестиции. И этот регион самый динамично развивающийся на послед... за последние лет 30. То есть там огромное количество новых денег. И там есть большая склонность к риску, чем, например, у американских инвесторов. И Украина теоретически для Китая, для этих стран, может стать дорогой в Европу, потому что у нас есть зона свободной торговли, Ми знаходимося на самій границі, теоретически для них ми хороший партнер. Оці всі створення зони вільної торгівлі Є від них зиск. Ми маємо з Канадою, але при цьому Канада захищає свої ринки. Маємо зараз тепер з Південно-Східну Азію з ну, деякими країнами, з Індонезію, з, ну, давайте, Канада, навіть з свої ринки, Це нормально. Вопрос в тому, що ми від Канади далеко. Да, і нам трудно… Ну Да, но просто канадцы живут хорошо, им особо ничего в этой жизни не надо. Нет, инвестиции, от Кана... инвестиции канадских бизнесменов, понятно, нам бы помогли, поскольку это бы еще и хорошие стандарты. Но естественно, у меня зона вильной торги у нас так пафосно это... Давайте так, это позитив. Вопрос в том, что это не, не даст нам всем счастья прямо сейчас, и это будет иметь эффект, положительный эффект на протяжении долгосрочной перспективы. Но нельзя сказать, вот мы сейчас подпишем и как заживем. Нет, но это хорошо. Чому раніше потенційних інвесторів не допускали на ринок? самі ділили. Чи вони так само боялися непрозорості цих правил? Ну, раніше це такий тривалий період, да? Ну, подивіться на ну, попередній режим. Попередній режим, цього поміشي в Дніпропетровській області, коли був Янукович, лозунг «Техас, Тіхас, можна грабіть Техас», он же перемілився на Донбасі, а потом перенісся на всю Україну. Зачем тут чужі? І як ми зараз, наприклад, бачимо, що движет экономикой вперед, конкуренция. Для чего нужны иностранные инвесторы? Для увеличения еще этой конкуренции. В чем заинтересованы локальные игроки? В отсутствии конкуренции. То же самое мы сейчас видим, например, по рынку земли. Мы можем сделать просто прозрачный рынок земли. Сдать, вот это будет стоить столько это Просто купи-продай. Максимальное привлечение инвесторов, максимальная цена земли через какое-то время наши товарищи собираются идти по пути ограничений каких-то выстраиваний. Что к чему это приведет? Классически отсеиваются 90% инвесторов. Результат, цена гораздо меньше. И локальные товарищи могут все купить гораздо больше за большие деньги. Вот то же самое всегда было с иностранными инвесторами. Потому что рост ВВП это для там, конкретного украинского олигарха или большого там, бизнесмена, это понятие очень абстрактное. А доля рынка и его Норма прибальності вполне осязаємо. І конкуренція в даному випадку є лишньою, поскольку вона в тому числі йде за ресурси. Сергій ось прочитав а, таку думку вашого колеги, це Віталія Шапрана. Він заявив, що, що про закінчення рецесії в економіці України, що Україна виходить із рецесії потроху, але попри це, вважає, що третій квартал для України буде не менш також буде не менш вдалим. Ну, это правда, мы начнем на самом деле растем с третьего квартала прошлого года. И если обычно считается, что два квартала это уже показатели, мы можем говорить о выходе откуда-то или входе куда-то, то да, у нас неплохие показатели. Ну, у, нас, у, так, у нас нет падения, да? у нас уже идет небольшой рост, плюс один процент. И вот во втором квартале мы показали рост инвестиций на 20%. Это очень классно, это очень хороший показатель. Вопрос, как долго он может продержаться и за счет чего. То есть, вот насколько стабильный цезрист? А пока мы не можем говорить, да, потому что мы мы даже, если нет разбивки статистики, мы не можем понять, что там конкретно как росло. И даже, что было драйверами роста. Потому что Украина долгое время была недоинвестирована огромной. И тут есть потенциал отложенный. Что касается инвестиций, тут такое интересное питання. Мы дуже покладаємось на іноземних инвесторов. И мы их ждем, что они нас прийдуть придут и рятують від от всего. И шахты они закроют, или ті, те, которые можно модернизировать. Но все просто на свете. И, и все торговые uh, предприятия отродят. Чи не за богату мы нет ну вряд ли они придут и будут возрождать Кому шахты да? Наши проблемы никому не нужны наши проблемы создают причину нашей дешевизны соответственно наша дешевизна является инвестиционной привлекательностью вот и все. Вопрос, куда они будут инвестировать, это уже отдельная тема. И на самом деле, если там шахты закроются, но они рядом построят пять заводов, окей, бог с ними, с теми шахтами, люди смогут работать на этих заводах. Дякую вам за вашу думку и за вашу ваши Сергей финансист, был гостем нашей студии.